Да, це про «П'ятий елемент у здоровому тілі здоровий дух. Про це знають усі, але, на жаль, не усі виконують про здоров'я нашого тіла. І будемо говорити сьогодні. Тому приєднуйтесь, буде надзвичайно цікаво. Центр доктора Бубновського центр займається безопераційною немедикаментозною реабілітацією хребта і суглобів. Основу методу, автором якого є доктор медичних наук, професор Сергій Бубновський, є кінезітерапія. Метод включає систему вправ, розрахованих на активізацію глибоких м'язів, що примикають до хребта і великих суглобів. При цьому покращується кровообіг у мускулатурі та жилення кісткової і хрещової тканин, створюючи необхідні умови для їх відновлення. Я залюбки вітаю гостей в нашій студії. Це професор, доктор медичних наук, автор книг про хребет та суглоби, лікар російської команди камаз мастер Сергій Михайлович Бубновський. Здравствуйте, здравствуйте. надзвичайно раді вітати нас у студії. І Валерій Віталійович Павленко, головний лікар центру доктора Бубновського, що у Києві. Здравствуйте, Я теж раді вітати. Сергей Михайлович, э, очень рады видеть у нас в студии, потому что мы много слышали про ваш метод, и зрители, которые смотрят нашу программу, уже знакомы, но все-таки именно из первых уст всегда приятно из, э, услышать, и, соответственно, первый вопрос может, будет абсолютно банальный. Расскажите все-таки, что такое метод кинезитерапии? Потому что, может быть, для некоторых это новое слово, незнакомое, поэтому познакомьте нас, пожалуйста. Спасибо. Ну, во-первых, кинезитерапия в переводе с греческого – это лечение движением. Кинезис – движение, терапия – лечение. Ну, универсальное сочетание таких слов. Мы занимаемся заболеваниями опорно-двигательного аппарата. И поэтому лечение движением ⁇ это как бы правильный термин, во всяком случае лучше, чем вот наш ЛФК я не понимаю слово ЛФК, в принципе, что-то такое. Я понимаю формально, но не понимаю. Так вот, лечение движением. У нас есть основной девиз. Правильное движение лечить, неправильно калечит. Когда мне говорят, что я делаю гимнастику, я занимаюсь спортом, почему у меня грыжа позвоночника или заболевание суставов, если я занимаюсь спортом, я говорю, дело не в эксплуатации тела и суставов, а дело в правильном его понимании и уходе за ним. И поэтому лечение движением или кинезиотерапией начинается тогда когда у человека заболели суставы, появились боли в суставах, боли в спине. И я считаю, что движение вылечить покоем невозможно в принципе. Аппарат движения невозможно вылечить таблетками в принципе. Заглушить боль можно. Да, периодически применяются хирургические методы лечения, если речь идет о замене сустава. Но, опять же, реабилитация без движения невозможна. Но как двигаться, если человек нет мышц, если он никогда не занимался спортом, или наоборот, у него сверхзагруженные мышцы, если ему больно двигаться, если у него, помимо всего прочего, есть сопутствующие заболевания, такие как сердечно-сосудистая система заболевания, типа ишемической болезни, и ему запретили вообще нагрузки. И вот здесь тело выступает кинезиотерапия, которая разрабатывала специальную технологию движений на тренажерах, создающих возможность снять осевые нагрузки с позвоночника и суставов и заставить работать мышцы, которые отвечают за питание, кровообращение, микроциркуляцию суставов, таким образом, что человек, занимаясь на них, постепенно восстановил себе здоровье. И по срокам это сопоставимо. Любое лекарственное лечение это 2-3 недели. И у нас лечение движений, в котором человек становится крепче, Снимать боли без mm -hmm. всяких лекарств. Движение тоже 2-3 недели. Mm -hmm. Ну вот э, это лечение именно. Э, и вы сами сказали, что спортом и заниматься, и начать оздоровление своего тела никогда не поздно. Вот мне интересно из вашей практики. Вот самое позднее, когда человек обратился в ваш центр. Ну лично и, ко, ко мне, да мне приходила вот, вот, женщина. 92 года, и она мне рассказывала, как участвовала в похоронах Ленина. Это бы угу. целая история пришла. Э, недавно была женщина 85 лет, очень тяжелая по суставам, но с великолепной головой, доктор физико-математических наук, великолепно 2 часа, в результате которых решили, что пусть она пока начинает дома по специальной домашней программе. Угу. Поэтому возраст для меня лично не является проблемой. Наоборот, изучая геронтологию в свое время, я понял, что старики вообще никому не нужны. А сейчас, когда говорят, ты говоришь, мне 55 или 60 лет, говорит, пора болеть. Ну как это так? Ну как это? Но ну, человек хочет жить, хочет двигаться. Другое дело, что он не знал, что делать для того, чтобы не заболеть. И вот он к нам приходит не за тем, чтобы мы выписали таблетки. В конце концов, сейчас залезь в интернет, прочитай, что от чего и пойди в аптеку сразу, все uh -huh. врачи. А для того, чтобы суметь снова восстановить свою двигательную функцию. Поэтому мы лечим движением. Правильное движение. Лечит неправильное количество. Сівалерій Віталійович, до вас буде запитання. Ви як представник і головний лікар Київського центру центру Повноського. Скажіть, будь ласка, в Києві і в Україні, зокрема, є тенденція до того, що люди почали краще стежити за своїм здоров'ям і приходять не виключно за, за лікуванням, а вже і за профілактикою? У нас в київському центрі наймолодші пацієнтки 4 роки, старше 83 роки на сьогоднішній угу. день. Да? Вообще очень много возрастных пациентов, то есть приблизительно четверть пациентов центра – это за 65. Угу. Очень много 70-летних. И есть герои за 80, которые вполне контролируемо, без никаких вот опасностей, без гипертонии, каких-то сердечных аритмий, спокойно работают, восстанавливаются, делают иногда чудеса при полном пренебрежении со стороны вот обычных медиков, да, угу. то есть что вы хотите за 80, да, люди уходят от боли в тазобедренных суставах, в пояснице, в шее, возвращаются иногда просто там вот со слезами, говорят, я же не верила, что... Угу. Иногда говорят, вот у меня главная цель, чтобы я не легла на руки своих детей, чтобы они вот меня не таскали, не ухаживали, чтобы я не была просто вот чем-то вот обузой, mm -hmm. да, потому что это страшно, и, и это ценится. Детей много, много детей приходит, конечно, со сколиозом, сколиотическая осанка, сколиоз, плоскостопия. Есть уже дисфункция, потому что дети сейчас очень много сидят, они дети сели, дети mm -hmm. мало двигаются. Дети идут быстро, красиво, у них сразу расправляются плечики, подтягиваются животики, mm -hmm. попа, спинка выпрямляется. Дети занимаются с огромным удовольствием. Очень много сейчас пошло у молодежи именно за профилактикой. Или при первых признаках, вот только появилась боль в спине, уходят тоже от боли очень быстро, великолепно, учатся, ухаживают за собой. То есть интересуется, начинает вот именно проникаться, как правильно двигаться, как правильно ухаживать за собой. Это великолепно и это даже важнее, чем уже вторичная профилактика, потому uh -huh. что болезнь всегда легче предупредить, чем лечить uh -huh. и дешевле. Well, yeah. <laughs> Главное предупредить, чем лечить, потому что когда ты болен, ты не можешь зарабатывать достаточное количество денег, uh -huh. а тратишь достаточно серьезные суммы и Хронически так же тратишь, как хронические заболевания. Вот относительно болезни, данный метод, на какие болезни действуют лучше всего? То есть с чем вы помогаете справляться людям? Вот Потому что 60-70 все-таки уже своеобразный букет, уже существует от этого никуда. В принципе, уйти, к сожалению, невозможно. Предупредить и какие болезни? Ну, прежде всего, если вы возрастные группы, то, конечно, там уже заболевания хронические, и это не так ярко проявляется, как у молодого трудоспособного населения. Я скажу основным термином. Острые боли в спине. Без лекарств, без блокад, без операции. Воспаление суставов, артриты остеохондроз и грыжи позвоночника без операции, с восстановлением полноценной трудоспособности. Когда человек, пройдя курс, не боится снова приходить на дачу, копаться в грядке. Молодые ухаж... мамочки часто болеют после родов. Да. У них 30% боли в спине у женщин связаны с, не... с тяжелой родовой деятельностью. Им хочется участвовать в воспитании ребенка, с мужем быть любимой. И острая боль в спине – не, лечится с восстановлением таблетками. Ну, первый день, ладно, второй день. Потом понимаешь, что таблетки не лечат. И вот здесь они скривые, в онтологических сколиозах. То есть, когда он с кривым тазом, он не может шевелиться, разогнуться, приходит. И именно с помощью тренажеров мы по каждой зоне отдельно восстанавливаем кровоток, кровообращение. Конечно, здесь специально дыхание, здесь подбор воздействий. Это может только с тренажерами. Восстанавливаем и жизнь. Именно острая боль. Но боль хроническая, она попроще. Хотя хроническая боль имеет сопутствующее заболевание, что вызывает определенный страх у пациента. Тем более, что 9 из 10 врачей своим пациентам с хроническими заболеваниями сосудистой системы запрещают какие-либо нагрузки. Не понимаешь, что такое истинная нагрузка. Uh -huh. Нагрузка бывает со знаком плюс и со знаком минус. Со знаком плюс – это когда ты делаешь упражнения специальные и не атрофируешься. А со знаком минус – это когда ты, имеешь слабое тело, поднимаешь какие-то немыслимые веса. Там, uh -huh. Катаешь, таскаешь мебель. У вот меня недавно родственник, перетаскивал в 70 лет, стал со своим зятем толкать мебель в комнате. получил инфаркт миокарда. Но мы-то как раз не создаем таких воздействий. И именно через постановку диафрагмального дыхания, снимающего во время движения напряжение в грудной клетке, в брюшной клетке, снимающего внутричерепное давление, мы помогаем восстановить кровоток, тем самым устраняя боли. Вот вопрос такой возник: грыжа. На самом деле очень распространенная проблема. Как вы ее видите? Видите ли ее решение? Вообще объясните, что это такое? Потому что я так понимаю, что диагноз грыжи ставится сплошь и рядом. На самом деле ну, не всегда это так. Спасибо за вопрос, потому что сейчас каждый второй пациент с болями в позвоночнике приходит и говорит: у меня грыжа. Угу. Вообще, термин грыжа, позвоночника» – это искусственный термин, придуман нейрохирургами, чтобы резать людей. Извините угу. за. Я считаю, что имею за право прямоту, но говорить так на жесткие вещи. Потому что после операции человек становится инвалидом. Формально он имеет вторую группу заболеваний. И никто не хочет, придя на лечение, стать инвалидом второй группы. Грыжа – это одно из крайних проявлений остеохондроза, то есть длительного, неправильного, длительной неправильной эксплуатации позвоночника и суставов. Злоупотребление покоем, гипокинезией, вредными привычками. Допустим, курение тоже влияет на развитие остеохондроза. И когда позвоночник перестает работать полноценно, то есть мышцы у него ослабевают, перестают питать диски, а диски межпозвонковые питают только мышцы, окружающие межпозвонковый диск, возникает разрушение этих дисков. Они рассыпаются буквально. И вот эти элементы рассыпания диска, которые сами по себе никакой боли не причиняют, это уже доказано многими врачами, анатомическими доказывает, что грыжа – это не причина боли, а следствие – крайнее проявление остеохондроза. И вот эти осколки развалившегося диска э, на МРТ выявляемые выдаются за грыжу. Есть только грыжа паховая, пупочная, грыжа пеллини линии живота, но при этом людей не режут. А вправляют эти органы, зашивают брюшную стенку и говорят, дело упражнение. Почему же грыжи позвоночника надо резать? И главное это не в этом. Главное-то, что будет после операции по удалению грыжи. Поэтому мы, создавая восстановление питания межпозвонковых дисков больных, во-первых, снимаем отеки, восстанавливаем микроциркуляцию, и подвижность. во-вторых, грыжа исчезает сама с помощью механизма фагоцитоза. Есть такой клеточный механизм иммунной системы, когда они рассасывают эти так называемые куски или грыжи диска. Угу. Ну а какие основные симптомы? Где у людей возникает боль? На что нужно обратить внимание, чтобы вот забить тревогу? Но есть два типичных места. Это шейный отдел позвоночника, там C5, C6, вот такие называются. И поясничный отдел позвоночника, два последних диска поясничного отдела и середина шейного отдела. Это обычные места. Вот я могу сейчас после 30 лет взять 100 человек с улицы, после 30 лет, не жалующихся на боли в шейном и поясничном отделе, но много сидящих за компьютером, и засуну их в МРТ. Я вам отвечаю, что у 60% будут так называемые межпозвонковые грыжи, которые они не ощущают. И порой эти грыжи находятся случайно. Мне муж приводит свою жену на лечение, у нее боли в спине, мы смотрим у МРТ, у нее чистый позвоночник. То есть нет там никаких деформаций, вот столько Он говорит, а посмотрите мою. Картинку. У него три грыжи, которые он нашел случайно, потому что повел жену и себя засунул. У него они не болят. Поэтому таких казусов медицинских сколько угодно. Боли вызываются не грыжами, а больными спазмированными мышцами, которых не видно на МРТ и, к сожалению, которые не изучаются большей частью невропатологов. Ну а вот а какие методики, методики лечения грыжи вы вот предлагаете в центре? Кто из вас ответит? Мы лечимся движением и мы умеем по уникальной методике Сергея михайловича создавать алгоритмы движений, посылая тем самым определенную программу да, человеку, на который организм дает определенный ответ. Мы его контролируем, посылаем следующий алгоритм движений, получаем следующий ответ. и таким образом мы воздействуем прежде всего, мы не качаем мышцы, мы прокачиваем кровь. Потому что мышца сжимаясь и расслабляясь прокачивает кровь в данной области. Мы прокачиваем кровь и создаем условия для выздоровления. Приходят клетки иммунной системы, фагоциты. Они лизируют пораженную ткань. Она сухая, она уже рассасывается, да. да. Э -э грыжа уменьшается в размере, но клиника может опережать. То есть боль уходит гораздо быстрее, чем вот идет уменьшение этой грыжи. Угу. Зачастую при плотном фрагменте еще грыжа не успела рассосаться, человек уже абсолютно, у него гибкая, сильная, здоровая спина, ее трогаешь, она мягенькая, э, а там ушел миллиметр буквально. Uh -huh. Что, этот миллиметр все, человека парализовал, весь такой ходил uh -huh. кривой, да, то есть, э, запуганный вообще боялся уже пошевелиться. Нет, этот миллиметр явно не являлся причиной. Вот рыжа уменьшилась на, на миллиметр, а человек получил... Сильную, красивую спину, которая абсолютно его не беспокоит, который может делать все, ездить на лыжах, прыгать, скакать, угу. поднимать детей, нянчить их. Абсолютно. И бывают ну, гигантские грыжи, у человека совершенно не болит. Угу. То есть. И вот используя реабилитационные тренажеры, основным которым является многофункциональный тренажер «Бобновского», с функцией декомпрессии, то есть растягивания позвоночника, не создавая для него нагрузки на ослабленные структуры. Восстанавливая питание, восстанавливая опорные глубокие мышцы спины, мы получаем стопроцентно результат. То есть человек получает сильную здоровую спину, которая может нести его через жизнь, позволять ему работать, полноценно mm -hmm. трудиться, любить, радоваться жизни. И результаты сопоставимы с хирургическими. Я помню первый свой шок, когда приехал, пришел мужчина так с улицы с Москвы. Он был в Москве у Сергея Михайловича, тогда еще в Киеве не было центра. И у него рассосалось 2,5 см секвестрированной грыжи. Ну, я много чего мог представить, но не 2,5 см. И тогда я вот уже понял, не все так вот, как вот создали вот этот миф вокруг грыжи. Ну, а теперь мы умеем красиво справляться. Ну, давайте уже на завершение нашего очень интересного разговора, на самом деле, вот что нужно, чтобы вообще избежать такой проблемы, я имею в виду и грыжи, о которых мы сегодня говорили, и о многих других проблемах, которые связаны и с позвоночниками, и с суставами. Как жить правильно, как ухаживать за своим телом, чтобы эта проблема никогда не коснулась? нас ну, здоровых молодых и красивых. Я считаю что все заболевания взрослого человека лежат в детстве угу. и поэтому только правильная физическая культура физическое воспитание детей, позволит войти им в жизнь, не боясь длительного сидения, переноски тяжести, занятий какими тяжестями, если они умеют понимать свое тело, ухаживать за ним. Поэтому, конечно, профилактика, правильные гимнастики, правильный э, распорядок трудового дня позволяет избежать вот этих проблем. В то же время, э, те, э, такого практически не существует. Но те ребята, молодые девушки, которые начали работать, и им приходится много сидеть, должны помнить, что самое страшное, это постуральный стресс, то есть это нахождение в одной позе много часов без движения приводит не только к заболеваниям позвоночника и но и к заболеваниям сердца, сосудов мозга и так далее. Поэтому в течение рабочего дня надо создавать себе так называемый физкульт-минутки. Вставать, наклоняться, делать какую-то гимнастику. На это уходит несколько, порой, секунд. Но они очень эффективны. Надо знать, что делать, как, в каком количестве. И вот этому мы обучаем своих пациентов. И на все вопросы с удовольствием вы ответите уже в ваших центрах. Спасибо, что пришли, спасибо, спасибо. что так интересно и полезно всем рассказали. А я нагадаю, что гостями нашей студии сегодня был профессор, доктор медицинских наук, автор книг про хребет и суглобы, лекарь российской команды КАМАЗ-мастер Сергей Михайлович Бубновский и главный лекарь центру доктора Бубновского в Валерий Витальевич Павленко. Еще раз спасибо. А це був проект «Пятый Залишайтесь на п'ятому канале, Бережіть своє здоровье, нехай щастить і побачимося обов'язково на п'ятому канале.